І знову доброго здоров'я, мене називають Микола Бересень. Триває програма підсумки, будемо говорити про економіку. Віктор Суслов, екс-міністр економіки України, заслужений економіст України у нас в гостях. Добро здоров'я, дякую, що добре. прийшли до нас. Якби ви зараз були міністром економіки, з якими словами ви б прийшли до президента Порошенка? Ну, к президенту Порошенко я бы обратился прежде всего с просьбой добиться политической стабилизации как условия проведения реформ. Конечно, основные надежды у нас, как у избирателей, у всех, наверное, были связаны с тем, что избрание президента все-таки положит конец войне на Юго-Востоке, стабилизирует ситуацию в Донецке, в Луганске. И вот это главное, потому что пока эта ситуация нестабильна, невозможно, допустим, ставить вопрос о приходе инвестиций. Да? Наоборот, вот я со многими представителями украинского бизнеса общаюсь. Вы знаете, очень тревожное настроение. Многие сворачивают бизнес, и вы это знаете. Многие пытаются его продать, но продать не могут. Тем не менее, все, кто побогаче, готовят себе какие-то базы за границей, либо вывозят семьи, либо выезжают сами. По крайней мере, готовят какие-то запасные аэродромы. В этих условиях, нет инвестиций. А для Украины это ключевой вопрос. Поэтому министр экономики в этих условиях решить проблему подъема. Министр экономики в погонах. Очень тяжело, практически невозможно. Хотя И тут же, конечно, возникают и другие вопросы. Какие сейчас у министра экономики темы основные, от которых болит голова? Это сокращение экспорта, сокращение объемов производства, все это прогнозируемое на этот год падение волового продукта там, минимум на 5% в год. Это нестабильность гривны, это угроза дальнейшей девальвации, это преодоление последствий той девальвации, которая проведена, это рост цен. А рост цен, это возникают в экономике постоянные дисбалансы, потому что вслед за ценами надо решать вопросы, не просто повышать там тарифы на газ, коммунальные услуги, но что-то делать с малообеспеченными. Это вопросы минимума заработной платы, социальной пособий, льгот. К этому тоже имеет отношение и Министерство экономики. И все это не удается пока стабилизировать по указанным причинам. Но в любом случае, магистральное направление сейчас, особенно с учетом того, что Украина провозгласила европейский выбор, вроде бы получает поддержку от западных стран, по крайней мере финансовую. Сейчас основные надежды... предание на словах. Быть... предание на словах ну, и придание грошам. Ну, валютный фонд все-таки решение при принял и первый транш в 3 миллиарда пришел. Недавно Евросоюз решение принял, 1,6 миллиарда финансовой помощи евро выделяется, и достаточно скоро эти деньги Украина получит. Вслед за этим и целый ряд других стран приняли решение. В основном-то, конечно, все это кредиты, их придется возвращать, но все это средства для стабилизации. Поэтому в этих условиях главное сделать шаги, которые привлекли бы инвесторов и позволили оживить Ну, а тут снова-таки, если будет антитеррористическая операция, то и две стороны приедет. Тут зам замыкается. О Востоке вообще говорить нельзя в этом смысле. Ну а остальная часть территории Украины, ну тоже, она все равно нестабильна. При этом так необходимые экономики ресурсы постоянно перераспределяются в военную сферу, естественно. Мы постоянно видим решения кабинета министров о перераспределении средств бюджета, выделении средств на оборону, что, конечно, логично в этих условиях, но для экономики это плохо. Ще одне питання, ще більш широке, екзистенційне, як модно говорити. Але розумієте, те, що я, я не розумію в економіці аж так, як ви, дуже мало. Але я розумію одне, що зараз одна з цілей це перевести на інші рейки. Тобто такий пост чи квазі-радянський е, Союз, да, такі дружби, такі. Якісь специфічні стосунки, там Білорусь, Україна, Росія, Казахстан, там, де, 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 середньоазійські країни. Та? Тобто постійно це була, як би сказати, а, такий біль більфантомний, та, що все ж таки радянський. Зараз ніби прийнято рішення, як ви самі сказали, в Європу. Це означає дуже, змін, дуже сильна зміна правил гри. Нема вже посмішок таких, знаєте, ну, ми браття, ну, ну я тобі і ти мені. А вже, та, оце, ми браття, але бабло, будь ласка, сюди, а станки сюди. Всі розуміють, що не, не дуже вправно працювали українці і радянські люди. І ці мотори, ці якісь устаткування, вони не ці комбайни. Ну, я би не сказав, що вони краще, ніж якісь голландські чи американські. Тобто. треба реформувати, переходячи на інші рейки, плюс маючи на Сході. Як можна в принципі викрутитися з цієї ну, ситуації? Я виправи поняття це одна з центральних проблем. тому що, ну, от пример, да, Україна крупний виробник вагонів. Влучні роки вагонострої заводи ціла отрасль, експортували вагони. в радянському Союзі, Я пам'ятаю з підручника історії географії економічної 97% вагонів вироблялися в УРСР. Да. 97. Но и Украина. До 2 миллиардов долларов составляли в лучшие годы объемы экспорта. В основном, конечно, Россия, Казахстан, там, ну, да, Беларусь, да. страны СНГ. А в Европу вообще нет. Потому ну, что ну. эти вагоны европейским стандартам в полном объеме не соответствуют. И не только по ширине там колеи, которая разная, но и по другим параметрам. Теперь резко упал. Экспорт вагонов в России упал на 85%. По понятным политическим в том числе причинам. Можем мы просить европейцев, ну купите у нас вагоны. Да, да? Вряд ли. Нет, они не покупают. Вагоностроительные заводы остановились. И таких примеров очень много. Хотя Евросоюз сделал, казалось бы, очень важный шаг после подписания соглашения, политической части соглашения об ассоциации. Он принял решение об отмене пошлин на украинские товары. Это, конечно, очень важно. Но другой барьер он не устранил и не будет его никогда устранять. Есть еще требования технические, технические регламенты и стандарты. Любая более-менее сложная украинская продукция, она не соответствует техническим регламентам и стандартам Евросоюза. Ничего экспортировать туда мы не можем, поэтому, кроме, опять-таки, в основном сырья и аграрной продукции, да, то есть то, что выводить, То і зможемо вивезти. А оці ринки, що розвиваються Індія. Якщо подивитися на індійський вагон, ну якщо це не вагон екстра класу, там де мандрують білі плантатори, такі там за кондиціонери, то індійський вагон дуже поганий. на порівняння з ним український дуже гарний. А ці ринки взагалі для українців. Ну просто туди не дивилися очі бізнесменів, щоб продавати в Індію, продавати в Китай, продавати в Пакистан, продавати в такі країни, де. Де украинские вагоны, ну, может быть, может быть, Абсолютно правильно. И многие предприятия, собственно, изучали такие возможности. Но там уже с тем же Китаем туда невозможно продать вагоны Китай сам их производит, да, и да. в целый ряд стран экспортируют железнодорожные вагоны, и в Индию, и вот Бразилия интересовались наши производители, а Китай туда завозит вагоны тоже, ага. да? То было есть, ну, есть другие возможности, в том числе с той же Бразилией можно, и они готовы были рассматривать вопрос строительства украинской стороной там, предприятия соответствующего по производству вагонов. То есть да, нужно переориентироваться на новые рынки, все это правильно. Тяжелая конкуренция при этом, и все это требует времени. Это невозможно сделать сразу, на это нужно несколько лет. Да, тут нема цих років, це без сумніву. Тепер перейдемо до економіки найближчого сусіда під назвою Російська Федерація. Дивіться. Будь-яка твереза людина розуміє, що росіяни дуже часто, окрім карт суто економічних, кладуть на стіл карти політичні. Але з іншого боку, ну, всі розуміють, що торгувати і взагалі мати економічні стосунки завжди краще, ніж їх не мати. Як кажуть в Біблії Дазерна Адплєв'ял, в принципі, якимось чином можна знайти знайти неполітичну, викинути політичну складову з стосунків економічних, суто економічних з Росією. Тому що в Росії є теж зацікавленість. Там є купа того, що вони потребують від України. Купа, купа просто. Але вони постійно. Я думаю, что и украинцы, и россияне постоянно политические карты кладут на стол, и они завжди псуют всю картинку. Видите, в политике России главное это все-таки политический компонент. И в прошлом году то, что происходило, скажем, это торговая война, которую вела Россия, ограничивая ввоз украинской продукции, она была нацелена на что? На то, чтобы стимулировать Украину к более активному участию в таможенном союзе. Возможно, даже и к вступлению в таможенный союз. Поэтому последовательно проводилась политика таких жестких экономических мер. И я об этом достаточно хорошо знаю, потому что как раз этим и занимался в прошлом году, пока был представителем правительства Украины в Евразийской комиссии. Вот, Поэтому россияне идут на собственные потери ради достижения политических целей. То, что произошло в последнее время, ведь показывает одно – Украина приобрела, казалось бы, Крым дотационный, заметим, Крым, который все-таки требовал значительного финансирования от украинского бюджета, зная, что в ответ от Запада она получит санкции и понесет колоссальные экономические потери. Правильный ли это был шаг? С моей точки зрения, даже для России это был ошибочный шаг. Он привел для России к резко негативным последствиям, и даже с этой точки зрения не нужно было делать этого шага, не говоря уже о том, Итак, что да, Россия. Я сегодня... да -да -да. Било клин между собой и Украиной. Такой клин, который десятилетиями нужно теперь вытаскивать, хотя это действительно близкие народы. И это повлекло за собой разрыв отношений по очень многим другим направлениям и взаимные потери. У нас вот многие радуются, что Россия несет огромные потери, но наши экономики так связаны, что одновременно потери Очевидно, несет и Украина. Да, Точно такие же, а может быть еще и больше. У России, по крайней мере, ресурсов больше, золотовалютные запасы больше, и она поувереннее себя будет чувствовать, а нам вот нужно находить выход. Поэтому я говорил и говорю, и готов повторять снова, надо вести переговоры. И позитивным, я считаю, после выборов президента, это заявление Петра Алексеевича о том, что он готов к переговорам с Россией. И позитивным является и заявление там, Российского министерства иностранных дел о готовности к таким с, переговорам. Я еще, но там бежит... Стрічка така внизу екрану, я щойно побачив. Я довго думав, чому Оланд, ну і всі думали, що Оланд же запросив Путіна, попри те, що Путін, ну такий ізгой, Оланд на відзначення 70-ї річниці висадження значить, в Нормандії десанту американського, канадського, там французького, англійського і так далі, і так далі, запросив цього. Путіна, а сьогодні стало відомо, що запросили і Порошенко. І тепер я розумію, чому таке запрошення відбулося, що все ж таки вони там зустрілися. Путін з Порошенко на території Франції і щось почало почали... ну, якщо вони не всидяться раніше. Я, це вже ось ось буде. Uh -huh. А Кудрін сьогодні сказав: а це я думаю, навіть для Росії це для всіх великих грошей, окрім Сполучених Штатів. Кудрін сказав, що мінімум 200 мільярдів. За його підрахунками на зараз втрати Російської Федерації від Криму. А якщо каже, так, так буде продовжуватися до 2020 року, то, то це буде вже якісь страшні гроші від того, що вони е, за, загарбали Крим, і це безперечно є велика проблема. А <клухи> добре, тоді, в принципі, у мене ще одне питання. Є в Україні люди? Економісти, фінансисти, які би могли б оцю формулу, про яку ми з вами говорили, що треба переводити на інші рейки, робити реформи, думати, що робити з колишнім східним ринком і з, на фоні а, війни на сході, які здатні в принципі економіку вести. Тому що просто може таких людей не буде, ну, просто нема фахівців, які, які так, так думають. И швидко треба ж думати. Це ж не просто сидіти за столом таким, як ми з вами, а може наліво, а може праворуч. Це треба зараз, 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 зараз. Ну, такие люди есть, и они, я скажу, всегда были в Украине. В Украине много очень хороших специалистов, компетентных. Весь вопрос, попадают ли они в систему власти, да? Потому что надо понимать, как формируется эта власть. Она у нас формируется по принципу дележа должностей да. между политическими силами. И система до сих пор работала чисто коррупционно, потому что ни для кого не является секретом, что при разных президентах повторялось очень часто одно и то же, хотя при последнем больше всего повторялось. Это продажа должностей, да, это попытки политических сил назначить своих людей на те или иные должности, как они говорят, сесть на потоки, да? Да, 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 для о, того, да, да. чтобы обеспечить финансирование своих избирательных кампаний, политических сил, партий и так далее. То есть вот эта политическая коррупция, она всегда была основной проблемой в системе управления. Поэтому Поэтому аполитичные, честные, компетентные, профессиональные специалисты на высшие уровни управления обычно не попадают или попадают очень редко. И вот это та задача, которую должен сейчас решать новый президент, если он сможет ее решить. Потому что я предполагаю, что сейчас будут назначены новые выборы, а будет формироваться коалиция, а коалиционные подходы всегда предполагают распределение должностей между политическими силами. А от всех этих соблазнов, о которых я сказал, это те же самые политические силы отказаться не смогут. И поэтому Украина будет бегать, ну, как по замкнутому кругу, повтор, постоянно воспроизводя вот эту политическую коррупцию, что, конечно, не открывает никаких перспектив для государства. ну, я складова под названием «Народ», не будем ее скидать, я за рахунки. Это не то, что я, на то, что я сподіваюсь. Я абсолютно с вами погоджуюсь. Единственное, что я надеюсь, что будут выходить какие-то там пару Десятків тисяч людей і казати, хочете другий Майдан, тоді цього не призначайте. Оце, Це все, на що я розраховую. Знаєте, народ виходити не буде. Народ виходить раз в 10 літ. Сподивимось, подивимось. Я сподіваюся, що. Ну, тому що, знаєте, все одно, це вже. І, ну, я не буду спережатися, може, ви праві, я, я буду мовчати. Але ось моє питання: а коли ви. Це цікаво, ви сказали я. Не запитав, а треба запитати. А чимся, як ви називаєте, де ви працювали Євразійська комісія чи економічна? Ну Євразійська економічна комісія це орган управління таможеним союзом. Це його регулюючий орган. І чим там, чим він займав? Чим ви от ви прокидалися вранці, і що ви йшли на роботу? Що ви робили? Ну, работал я вообще постоянно в посольстве, а не в комиссии, поскольку в комиссии я равно, был да. только представителем, в посольстве Украины и в России. Вот. Ну, чем занимается Просто комиссия? Просто интересно, кто-то такой же, как вы, працював в Казахстане, кто-то працевал в Беларуси. Но чем вы? Там, где вот эти упомянутые вами страны, они члены таможенного союза, поэтому у них по три человека в составе самой коллегии Евразийской комиссии работают, то есть они как раз и принимают решения а украина выполняла функции наблюдателя uh -huh, uh -huh. то есть я имел возможность знакомиться с проектами документов мог, выражать какую-то позицию по поводу этих документов, что подходит, что не Но, подходит. Ну а чем вы занимаются, чтобы... Основные вопросы. Да, регулирование, вот... проведение единой таможенной политики, тарифной политики, политики пошлин, защиты внутреннего рынка, регулирование внешней торговли. Один из основных вопросов ⁇ это техническое регулирование. То есть комиссия разрабатывает и принимает технические регламенты и стандарты. Стандарти на продукцію, котре повинні соответствувати і внутрішнє у всіх трьох странах, членах Таможенного союзу, і імпортна продукція соответствовать. А як це можна узгоджувати, коли в Росії, хоч який не який капіталізм, а в Білорусі, наприклад, соціалізм? Ну, якийсь такий більш-менш схожий на соціалізм. Mm -hmm. да. Как, как все? Знаете, там на самом деле очень острые дискуссии велись mm -hmm, и ведутся. Mm -hmm. Вообще я должен сказать и по своему опыту, что вот с представителями России и российских государственных органов вообще сложно работать. Сложно с ними. Сложно вести дискуссию. Очень часто с вами ведут дискуссию или пытаются ее вести с позиции силы. Это правда. Вот. Поэтому, ну и, собственно, переговоры вот последние по газу и по многим другим вопросам, собственно, очень демонстрируют так ясно сложность этих вопросов. Но поскольку в таможенном союзе решения все-таки принимаются консенсусом, то либо находятся такие решения, когда все три страны соглашаются, либо решение просто не принимается. Но видите, в Европейском Союзе решения принимаются на том же уровне, Стой, но там да. нужно согласовать по такому же принципу, но там нужно согласовать позиции 27 стран, 27, что да. кажется вообще нереальным. Но удается. Но все-таки мы же понимаем, что там есть какие-то реакции в России. Изъятие, да, ну то Якщо це митна територія, то це означає, що газ має коштувати в Росії так, як і в Білорусі, а він коштує явно не так, як в Росії і Білорусі, Тобто там є якась якісь... Росія Росія. Це тобто, це не в повній мірі митний союз. Ну, понимаете, надо различать. Вот есть у нас соглашение о зоне свободной торговли СНГ, и Украина тоже член этого соглашения. Кстати, в очередной раз секретарь Совета национальной безопасности Украины, господин Парубий, вчера объявил о том, что Украина будет выходить. Я бы порекомендовал еще и раз подумать. Потому что все-таки, за исключением некоторых изъятий, о которых вы упомянули, по нефти, газу, там, древесине и так далее, но по сырьевым товарам Украина все-таки пользуется режимом э э э без обложения пошлин, режимом свободной торговли. Наша продукция не облагается пошлинами при экспорте в Россию, но, конечно, в полном объеме этот режим не введен еще, потому что есть изъятие, Украина имеет более чем 50 товарных позиций изъятий для России, например, ну а Россия имеет 95 позиций по сырьевым товарам, главные из которых да нефть вот. и газ, которые не участвуют в режиме свободной торговли с Украиной, но для стран-членов Таможенного Союза у них нет этих экспортных пошлин на нефть и газ, а -а -а. и они пользуются определенными там, привилегиями страны-члены. Томоженного Союза, но вопрос, собственно, нет. Сейчас даже не нужно тратить время на это. Украина не стала членом Таможенного Союза, очевидно, уже и никогда им не будет. Но если можно торговать выгодно, то треба торговать выгодно. Что да. касается режима свободной торговли? Это не препятствует ни подписанию соглашения там, с Евросоюзом, ни каким другим международным обязательствам Украины. Режим свободной торговли внутри СНГ, конечно, для Украины надо сохранить. Из СНГ в этом плане выходить нельзя, мы понесем дополнительные большие потери. Виктор Суслов, экс-министр экономики Украины, заслуженный экономист Украины на гостях. Сейчас новини, а потом новые гость. Дякую, что пришли. Спасибо большое. We'll <laughs>